Принимаем пациентов, они ожидают. Мы вам кратко покажем инструкцию, по какой схеме здесь мы будем принимать пациентов, как мы их будем лечить, какие условия были созданы. С нами вместе сейчас представители санэпидемстанции. Здесь у нас ваша фамилия? Шабуров. А? Шабуров. Шабуров отделет, наш врач. Вместе сейчас будем проходить. Пойдемте. Так, значит, первым делом мы адресовали, согласно нормам санэпидемстанции, нормы, очередь для ожидания 1,5 метра. Ко мне ближе, сюда, так, здесь у нас палата, здесь мы принимаем больных. Мы не консультируем по телефону не госпитализируем. Все больные здесь проходят заранее консультацию, и только врач принимает решение, кого будет госпитализировать, а кого не сможет госпитализировать. Правильно? Да. Дальше пройдемте. У нас здесь консультируем, да? Да. Вот здесь будет оформление истории болезни. Первичный осмотр. Значит, когда больного начинают госпитализировать, он откуда начинает? Прямо идет, да? Оттуда. Так, значит, он идет прямо. Здесь, видите, красным отмечено, то есть вся территория больницы разделена на 3 части. Это красная зона. То есть только когда больной поступил, он заходит через эту дверь. Через дорожку замачивания хлорамина, да? Да. Здесь мы сейчас дорожку поставим. Значит, сюда также медперсонал, когда смена меняется, медперсонал, врачи заходят на красную зону, обработку проводят. Далее, значит, заходят сюда. Сразу же мы поднимаемся наверх. Отсюда начинается красная зона. Мы заходим. Так, значит, тут есть палаты. Дальше сюда пройдемте. С этой стороны у нас есть реанимация. Здесь у нас кислородные баллоны. Сейчас я вам покажу. У нас есть 2 койки для больных, которых разместим в реанимацию. Так. Ага. Так, это вот первый ИВЛ аппарат. Все оборудование, техника, которую фонд Матримова заказал, мы буквально на днях ожидаем, и мы равномерно будем распределять между лечебницами. Сюда, значит, это второй ИВЛ. Мы ожидаем нового поколения, новый ИВЛ, и очень надеюсь, что мы сюда тоже поставим один из них. И кислородный концентратор здесь имеется. И вот здесь второй кислородный концентратор. У этих кислородных концентраторов есть, можно одновременно 2 пациента могут пользоваться. Дальше. Да, параллельно. Там есть 2 разъема, да. А если здесь еще одно, сколько положите, да, если наоборот, да? Здесь тяжело больные. Сюда только мы только кто нуждается в реанимации, мы их будем сюда ложить. То есть, если они пользуются ИВЛом, мы концентрат выносим, там пользуемся. У нас есть одноразовые вот такие канюли. Для каждого пациента отдаем получается, по 1 пачке. Да, это одноразовые. Так, сейчас дальше пройдем. Дальше у нас тут идет продолжение красной зоны. Вкратце покажу, как будет палата выглядеть. Значит, это вот двухместная палата, холодильник есть,
Здесь имеется вот кислородный концентратор с, получается, разъемными канюлями. Так. Другие палаты, они аналогичные, можем не открывать, потому что утром мы каждую палату обрабатывали. Здесь дальше, как вы видите, идет желтая зона. Это для пациентов средней тяжести. Вы всех пациентов принимаете, это тяжелые, не тяжелые, средние? Из тяжелых мы только двоих можем Только принимать. двоих. Вы видели, у нас реанимация только на двоих На двоих. рассчитана. Остальные среднетяжелые и которые симптомы волнодавления компресса. Да, тяжелые, да. Здесь будем размещать, получается, на красной зоне у кого... Результаты у кого COVID есть, а здесь уже воспринимают. Врач определяет состояние Да. пациента. Врач будет куда? Тяжелые, правильно. средние. Да, правильно. Будем логировать больных куда ложить. Также смотрите, Результатом когда мы видим, что пациент идет на поправку, и мы оцениваем, что у него средней тяжести, например, мы его сразу переводим на желтую зону. Зоны разделены, значит, проходим сюда. Здесь аналогичные палаты. Аналогичные тоже, получается. Единственное, мы все кислородные концентраторы поставили на красную зону, потому что там больше требуется. Но если вдруг в желтой зоне пациенту становится хуже, мы пациента переводим в красную зону и только там даем кислородный концентратор. Так, дальше. У нас имеются вот такие диспенсеры для воды. Здесь будут брать больные кипяток, то есть они нуждаются в обильном чаепитии. Дело в том, что у нас родные, родственники, им запрещено заходить на эту территорию. Да. Но кто будет кормить больных? Больных будет кормить специальный санитар. Санитарка через окошко получает питание, повар, то есть привозит, упакованное через окошко санитар получает, и санитар только отвечает за еду, разносит еду по каждой палате, потом через час забирает железные кейсы. Я вам покажу ванну на первом этаже, где мы полностью всю посуду кидаем, делаем дезинфекцию, а потом собираем, обратно отправляем на кухню, там заново готовится. То есть единственное, чай будет подаваться через, получается, диспенсеры. Сюда мы родственников вообще не будем проводить, никакие матрасы, то есть шоки не нужно сюда привозить. Все готовы. Так, 100%, да. Так, да, есть душевые кабины. Душевые есть, если будут нуждаться принимать душ. Да, но это не для врачей, это для пациентов. Так, здесь дальше, значит, палаты. Здесь уже трехместные палаты. Здесь вот такие трехместные палаты. В общем, сколько коек для пациентов полностью? Общее количество коек 35 и 2 места в реанимации. Ага. Так, дальше сейчас мы уже, смотрите, на зоне, это зеленая зона, то есть после того, когда уже больному становится лучше, мы его переводим в зеленую зону, когда пациент на стадии выздоровления. Здесь тоже оборудованы палаты для них. это здесь уже стабильные больницы. На стадии выздоровления. Отсюда будет Так, значит, мы дальше, значит, тоже вот палаты. Здесь у нас так, лекарства где хранятся? Так, смотрите, теперь вопрос, да, теперь второй вопрос. Кто будет покупать лекарства, если мы запрещаем родственникам сюда вообще заходить? То есть, значит, фонд Матраимова закупил жизненно необходимые лекарства, которым мы ежедневно будем снабжать пациентов.
в достаточном количестве мы будем обновлять. Здесь, например, здесь сейчас закуплено на ближайшие 2 дня. Каждые 2 дня мы будем делать закуп, и вот сюда это все будем устанавливать. Единственное, уважаемые тоже зрители, которые сейчас это видео смотрят, единственное, фонд не покрывает дорогие или дефицитные лекарства. Мы будем через окошко на улице передавать родственникам назначение, чтобы дорогие или дефицитные лекарства, которые сейчас недоступны в аптеках, так скажем, мы будем отдавать уже на поиски, чтобы родственники сами находили. Врач, в случае, если такое будет назначение, врач принимает через окошко, а потом доводит до пациента, получается, это назначение. Так, дальше вот дольше продолжается. Вот тоже точно такие же здесь палаты, точно вот. Теперь сейчас мы будем спускаться вниз. То есть вы видели тот вход, откуда мы вошли в больницу, мы туда не будем возвращаться. Никто из зеленой зоны не может обратно в желтую зону попасть или в красную. Здесь есть отдельный выход. Вот мы спускаемся. Вы вот видите, зоны специально разделили. Туда нету доступа. Это только вот зеленый узкий коридор для выхода. Отсюда, значит, выздоровевший пациент уже выходит. Вот. И все, мы его отправляем домой. Теперь вот туда пройдем, я дальше еще объясню. Так, значит, в чем заключается особенность приема пациента? Мы не принимаем пациентов через родственников. Каждый пациент должен сам сюда явиться, врач осматривает, и только врач принимает решение, кого будет госпитализировать. После того, как мы наберем 35 коек, если у нас будет полный, то есть на легкой стадии, например, больные, они будут попадать в желтую зону. Сложная стадия, красная зона, мы будем вот так разделять их. Как только мы число пациентов набираем, мы вот эти ворота наглухо закрываем, потому что нам запрещается по нормам санэпидемстанции вообще дальше делать осмотр, принимать больных. Мы не должны делать текучесть. То есть 35 больных вместе с бригадой из 12, значит, 6 врачей, 5 медсестер и 5 санитарок, значит, они все сюда заходят. И только через 15 дней эти ворота будут открываться, и они выйдут уже дальше на обсервацию. Еще вопрос. Ага. У вас это скорая. Пациент сам должен стать, да? Да. У нас нету службы скорой. Пациенты могут сами сюда приезжать. И через скорую, да? У нас сейчас, смотрите, либо через скорую, ну как они доберутся? Мы сюда составили... Они тоже контактируют. Надо... Откуда мы скорую машину найдем? Мы лекарства еле обеспечили. Нет. Скорая 118 служба будет. 118 будет работать. Смотрите, Штаб, у нас штаб вот будет такой работать. список. Вот сюда подходят люди, мы их сюда записываем в живую очередь. Они дальше у себя в машинах ожидают, вот здесь вот. И потом мы по очереди принимаем. Здесь, смотрите, здесь 4 только больных могут ожидать, и еще 4 больных могут ожидать. Еще есть вопросы? Да, отлично. Алло? Нет, вы не заметили, в красной зоне есть туалет, в желтой зоне отдельный туалет есть.
И в зеленой зоне отдельный туалет есть. Что? Что, зеленый да бар туалет? Сиз көрбей кеттіңіз? Там была, там Рядом с душевой. там дверь была, Я душта где дагы турган жерден. Анда даже мындай түшкенде, там санузел турган. Нет, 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 бир эмес. Там вопросы задают? Нет. Все нормально? Адрес Заднепровский, Ош шары, Заднепровский көчөсү 23. Так, смотрите, наш адрес город Ош, улица Заднепровская, 23. Ориентир это военкомат, Старый военкомат старый военкомат. Да, возле мэрии, да. городской мэрии. Вы можете сейчас в течение 30 минут прийти и занять очередь. Как только 35 больных мы примем, мы стационар закроем на 15 суток. Больше не будем принимать. Спасибо.